Всем привет, меня зовут Евгений. Сегодня у нас будет тест. Тест разных H11 лампочек. Это будут галогеновые, ксеноновые. И самые яркие, это не F5C, я до них еще не добрался. Ну, проверенные F3 на 45 ватт. Будем тестировать их в линзе, которую я недавно снял с Fusion. Можете посмотреть видео, как я это там делал. То есть это фара не оригинал, это линза тук. В общем-то она фары новая, линза в идеале. То есть сейчас будем делать замеры на расстоянии 3,20. Я сегодня это точно уже выяснил. Взял рулетку, померил. Оказалось, что вот, короче, вот это вот доски и от этого стола, в общем, 3,20, там 3,30. То есть я, я все время думал, что там 3 метра. Вот, короче говоря, в тесте сегодня будет у нас линзы от Fusion, как я сказал, тук. 7 лампочек галогенок. Вот первую я уже вставил. Там разные Philips, Osram, -ы. разница Made in Germany, либо там Made in China. В общем, то есть Philips, Osram для усреднения. Ксеноновые лампы будут у нас контраст Интегра, которые уже у меня два года лежат. 4300 температура и лампы Infolight плюс 50 4300 тоже h 11 цоколь 4300 кельнов блок не самый яркий обычный 35 ватт вот шоу ми ультра то есть это по тестам тоже видео ссылку я оставлю короче говоря проверенные уже лампы ну, в данном случае это Sigma X3, на AliExpress они F3, либо же Decker PL01. Это одна и та же кухня, в общем-то. То есть это лампа на 45 ватт, обзор на них уже тоже у меня был. Сегодня будем тестить. Вот я закрепил вот так вот линзу. Линза стоит на месте, никуда не убежит. Даже сделал такой вот разъемчик вот с оригинального. То есть, чтобы быстро все провернуть. Сейчас я поставлю таймлапс. Как я это что буду мерить? А потом выведем табличку и посмотрим: результаты. Линза у нас моно, то есть у нас нет дальнего. Именно будем смотреть ближний свет. Поехали! Я остановил специально таймлапс, промерил э, ксенон, промерил галогенки. Ну до результатов сейчас мы дойдем. Э, начал тестировать э, LED лампы. Значит, какая петрушка получается? Если вот эту вот трещоточку, если ее повернуть, сейчас зафиксирую телефон. Если вот так ее, вот как она против часовой стрелки, лампа вставляется. То есть если мы ее так вставляем и начинаем щелкать, вот один щелчок делаем, вот в таком только положении лампа в линзе стоит э, вертикально. То есть вот если вот так вот мы возьмем, да, то вот она вот так вот вертикально туда зайдет. Получается, если трещотку вот эту вот закрутить до упора вот я на Edge Style, на Ford Edge там нужно до конца эту трещотку защелкивать, тогда получается лампа там максимально вертикально стоит и получается максимально хорошая э, фокусировка здесь получается у нас вот это вот ребро оно как бы от того, чтобы меньше засветок было в нижнюю часть отражателя. Получается лампа, да, вот проводом вниз лучше будет стоять. Но вот в данном случае вот Fusion Mondeo с H11 цоколем галоген нужно, чтобы был один только щелчок. То есть как это сделать? То есть надо лампу провернуть по часовой стрелке до упора, провернуть ее, чтобы вот эти усы заехали до конца. То есть, ну, лампу до упора провернуть. А потом потихонечку щелкать, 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 щелкать. Пока до конца вот мы дошли, что лампа уже вышла. И сделать один щелчок обратно, вперед. Все. И вот в таком положении вот сейчас получился вот этот вот свет. Вот это сейчас первый щелчок. Лампа уже прогрелась. Я начинаю ее проворачивать э, по часовой стрелке. Делаю еще один щелчок. Видите, картина ухудшается. Делаю еще один, еще хуже, еще один, еще хуже. То есть вот на Ford Edge надо наоборот было все сделать до конца. Здесь я вот провернул все. Лампу сейчас я могу вытянуть. И делаю один щелчок по часовой стрелке. Все, вот это вот. Максимально вот черное пятно. Его явно видно. Вот я сейчас лампу могу вытянуть. Вот я ее вставляю. Так, нет. Это у нас тут лампа уже вылезла из э -э своего держателя. То есть вот надо, чтобы усы. Вот эти вот. До конца провернулись. То есть один раз до конца хорошо затянули ее. И начинаем щелкать в обратку, пока не обнаружим нужное положение. Потому что я только что... Все, вот я лампу вытянул, а усы у нас э, все равно там ну, закрыты максимально. То есть заехали. И вот один щелчок вперед. Все. Все, вот это вот максимально получилось у нас правильное положение вот цвета беру люксметр здесь у нас вот видно пятно чем темное начинаем мерять 4700 4800 под верхом идет спад но все равно 4500 к низу 4 500 4 600 4 800 То есть лампа уже поработала там 5 минут В закрытой фаре конечно она может чуть сильнее прогреться Вот 4 800 Я думаю, смысла вставлять вторую лампу особо нету. Я думаю, подведем итоги. Значит, сигма дала у нас 4800. Пишем 4800. Ну, после прогрева там пускай будет 4 там... 500 там, я не знаю, ну вряд ли она сильно там просядет пока что. Значит, смотрите, галогенки. Э, здесь разные галогенки, то есть вот показываю, первое, я их подписывал, это у нас вот Philips Germany там с голубой колбой. Дальше у нас Philips, опять, который не фокусируется, Germany H11 и так далее. То есть здесь э, и оригинал, и не оригинал, Germany, там, Китай, вернее, не Китай. То есть получились вот такие вот значения. 200, 2400, 260, 2200, 3900, 2480 и 2. Вот эта вот лампа шестая, это у нас остром чайно показалась самая яркая. Ну, все там как бы бэушные, но тем не менее. То есть получили вот такой вот результат. Ксенон. Я тут средний еще не выводил. Ну, в общем-то, 2 200, я думаю, где-то так. Ну, плюс-минус. А, средняя у Ксинона около 4000 люксов. На интегре какая-то лампа одна вот тускло светит, две с половиной дала. Это, я думаю, проблема с браком то есть скорее всего лампа бракована потому что нормальная разожлась дала там 400 4200. 200 то же самое инфолайт инфолайт 400 4200. 200 то есть ксенон дает около вот этих вот значений led дал если он правильно сфокусирован вот 4 800 вот и считайте то есть как бы в ваш 11 цоколе реально вот эти вот лампы работают я думаю, в будущем сделаю обзор на H7 лампы, тоже в линзе. Попробую подобрать несколько разных H7 линз. И попробуем затестировать, опять же, вот эти вот Decker. То есть, как видите, даже 35-ваттная, вернее 45, я прошу прощения, 45-ваттная лампа выиграла у 35-ваттного ксенона. То есть, ну опять же, я же говорю, эта линза галогеновая. То есть, если взять ксеноновую линзу, ну, я думаю, результаты могут быть другие. В общем-то, в принципе, да, LED уже пересвечивает ксенон. Это я еще полгода назад знал. Именно в ваш 11 цоколе. За другие цоколя я не знаю. Надо тестировать. То есть, ну, если у вас американец, если у вас H11 цоколь, если у вас линза, то вот эта вот лампа, ну вот эта f3, f5, f5c и все вот это вот подобное, оно отлично туда подойдет. То есть вот 45-ватт лампа. Вот это вот лампы, те, которые я сегодня затестировал. То есть. Еще раз, последний раз говорю. Это тест сравнения именно в H11 цоколе. То есть нельзя под одну гребенку брать теперь все цоколя, что вот эти вот лампы подойдут в любую линзу с любым цоколем. Нет, вот если у вас H11 цоколь, вот я проверил, вот это вот работает. Опять же, при правильной фокусировке. То есть вот ее накрутить надо правильно, чтобы лампа стояла в линзе вертикально. Если она будет стоять под углом, уже будет херня получаться. У ксенона, в принципе, такой проблемы нет. Там как бы немного тень создает вот этот вот изолятор. Гриф. То есть если правильно, в принципе, сфокусировать лампу, провернуть, то тоже тень уйдет но при таком положении зубья еле цепляются. То есть хорошая одета ямка, вибрация, лампа может выпасть из посадочного места. Что я заметил, на лампах InfoLight тень больше, а на лампах контраст эта тень меньше. Я не знаю, с чем это связано, но факт есть факт. То есть первый раз первые две лампы ксеноновые я мерил InfoLight, вторые две это мерил контраст Integra. Как там опять же на других лампах, я не знаю. То есть вот в принципе подытожил вот, по h 11 Цоколю, по американцам. То есть опять же, линзы, да, не оригинал. Но какая разница? Мы тестируем лампочки. У людей может быть там пробег уже там 100 тысяч километров. То есть проблема будет э, еще и в том, что подсевшие отражатели. То есть вот я взял просто линзу. Да, она там тук, не оригинал, Тайвань. Э, хочу сказать, что на оригинале, в принципе, без стекла дает э, такие же, ну, вернее, на оригинале дает 4000 это через стекло, то есть оригинал там чуть-чуть поярче, да. Но в целом вот вот такая вот общая картина теперь получается, то есть H11 цоколь американец можно смело брать, если у вас там другой цоколь, надо тестировать, то есть я пока этого не, не сделал. Ну, в общем, если вам понравилось видео, да, оно такое немного занудное получилось, длинное, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, до новых встреч, всем пока.